Ну что ж, я запомнил, мы ждали долго. Взрыв зала. Ребят, я не знаю, как вас объявлять совместно. Трио. Да, три. На сцене Андрей Зорин и Василий Вадим Погожевы. Это вот действительно смертельная смесь. Давайте поаплодируем. Что ж, пока все настраиваются, я чуть-чуть почитаю на стихотворение дальше. Тишина, лишь легкий шорох, тонкой струйкой льется дым. Облака рисуют море, месяц пьян, непобедим. Божество гаммы мироздания, незыблемость земных красот. Царица тайны зазеркалья, о чем-то мило так поет. Ее прекрасна песнь ночная, и восхищение морфей. Мультфильмы дарит, обнимая, с улыбкой в миллион идей. Царица тайны зазеркалья продолжит нежно песнь свою. Почтенно, сладостно и страстно, с великолепием в цвету. Так, угадайте. У меня вопрос из зала. Да, я тебя слушал. Ты какой-то анализ сейчас читал в твоей? Анализ? Учитывая, у тебя гитара. Да. Настроена на ми минор. Сейчас так модно читать стихи с гитарой. Пои слушать. Сибирь. Ну какой-то анализ? Я же говорю, симоль. Симоль? Да, да. Симоль? Миноре? Бемоле! Симоле, да. У тебя там шесть водных знаков. Погода. Подожди. Йода, блядь, идут три диета, два бемоля. Извините. Пока, ты однако память. Хватит мериться бемолями. Хватит мериться диезом. Они мне сейчас там пристрелили. Может, гитару пристроим? Да. Вот твой первый стихотворение. Как Павел объявил, странность ветких очертаний поглощает темноту, словно свет стакан играет, крадет зыбкою мечту. На аллее у пригорка нарисован забор, и макаканом с винтовкой волк из севера козырят, и лежу у батареи, но бегемотов дела нет. Все как есть, и мне на пене не раскроешь им секрет. Черепахи на охоте, да с подзорной другой. Чёрт тянут, да бэ-тэ-бэ-тэ, говорит одна другой. Зайцы шевелят ушами и задумчиво молчат. А вы за шерстью приходите, становитесь дружно в ряд. Волки, волки, это волки, истинно как никогда. Гипнотизёр сбит с толку, чешет ржавая вода. Это Немо, безусловно, это Немо, капитан. Но сыр отсутствовал на месте, кому-то значит повезло. То как без фальши и без лести в округе деревце росло. Бананы сыпались потрясно, и все банановым дождем лилось, чихало, танцевало. А дред богат вопил, как грём. Окинул взором это львы с хитростью антигуманной. Открыв друг друга свои рты, но все не так. Ладно, что они потом нарисуют амбразуру. Хер бы с ним, да с тем котом,
просыпаться в миг пора, и улыбайся, как светильник, дива-дива, дива-дива. Браво! Спасибо! Не во что! Что, продолжим? Диезный батл. Давай, давай, давай! Пока и прохиндей! Пока и прохиндей! Чага-чага! Шагай-шагай-джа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 -
Thank you.
Браво! Это последняя песня.
всем спасибо, Паша, за приглашение. Ну что ж, огромное